Нашими подразделениями была оказана помощь по деблокированию пострадавших людей. Были вынесены из перенесшего автобуса тяжелые пострадавшие. Подразделения оперативной службы и штаба главного управления оказывали непосредственно помощь на месте чрезвычайной ситуации. В ходе работ был предоставлен транспорт Министерства по чрезвычайным ситуациям. Почему? Потому что экипажи скорой помощи не справлялись с эвакуацией раненых на месте происшествия. 8 человек тяжело пострадавших, 10 средней тяжести и 10 человек, ну, будем говорить так, легко травмированы. Отмечаю очень грамотные, слаженные, профессиональные действия спасателей которые не допустили восполнения транспортного средства, вовремя оказали помощь пострадавшим и оказали все виды доброчевной медицинской помощи при передаче работникам скорой медицинской помощи и очень грамотное взаимодействие всех оперативных служб скорой помощи, милиции, подразделений ГАИ, экспертной службы и, естественно, в первую очередь подразделения Главного управления государственной службы по чрезвычайным ситуациям. По состоянию на 9 часов количество пострадавших еще уточняется.